Цветение сосны совпадает с цветением сирени и окончанием цветения яблони. Нужно брать вот такие вот, только-только открывшиеся. В них много пыльцы. Такие пыльники мы обрываем, складываем в пакет, чтобы пыльца не рассыпалась. Не оставляйте надолго пыльцу в пакете, сразу ее расстелите или на бумагу тонким слоем, или на сетку, подстелив предварительно бумагу. Чем тоньше слой, тем быстрее пыльники высохнут и отдадут пыльцу. Где-то через 4-5 дней они становятся на ощупь сухими. Берем металлический дуршлаг и вытряхиваем пыльцу из пыльников. Имеем вот такую смесь. Теперь мы его фильтруем через обычное сито. Пыльца, конечно, получается не идеально чистой, но вполне пригодной. Из килограмма пыльников можно получить 50 грамм пыльцы. Используется пыльца как средство от кашля. Чайная ложка пыльцы на чайную ложку меда, смешиваем вместе. Принимать натощак утром и вечером по пол чайной ложки, запивая теплой водой.